Уже 20 лет я живу в своем городе под небом. Сегодня не должны звучать слова «Пандеровец», «Москаль», «Израдник». Украинцы, не допустите кровопролития. Мы – свободолюбивый, дружный народ, который заслуживает только счастья на своей родной земле. Привет. Я с самого рождения живу в Мелитополе и очень часто путешествую по разным уголкам своей страны Украины. Мне нравится от Карпатки до Крыма. Украинцы, давайте не будем делать войну. Я не просто патриот своего города, я патриот своей страны. Я очень люблю Украину, и поэтому все, что происходит в ней, делает очень больно. Я хочу, чтобы моя страна оставалась единой и не было войны. Я с живу в своем улюбленном месте Мелитополе, но все равно спелкуюсь с украинской мовой, потому что это Я против того, что происходит в нашей стране. Потому что это неправильно. Мы же единственные. Я преподаватель английского языка. На своих занятиях я стараюсь привить студентам любовь к слову, но прежде всего моя самая главная задача является научить их любить людей другой страны, любить Великобританию, уважать традиции и обычаи этой страны. И в свете сегодняшних событий мне бы хотелось, чтобы все люди независимо на каком языке они разговаривают, на украинском, русском, английском, татарском, болгарском, относились друг к другу одинаково хорошо. Я хочу мира в нашей стране. Привет, меня зовут Олеся, я родом из Західної Украины. Живу я в Малитополе больше трех лет. Мне это очень подобається. Я бывала в Крыму, я бывала в разных районах нашей страны. И я хочу сказать? Дякуємося, ми всі українці. Карати побувалювати кордони, немає сходу і заходу, немає кацапів і бандерівців. Є єдина країна, яка береже собі неймовірну енергію. Я не хочу війни. Я за мирну державу. Слава Україні! У мене є мечта. Я хочу всю Україну, побувати во всіх городах нашої країни. Але при Но я не хочу пересікати кожен раз границю. Ми єдиний народ існує такий вираз: той, хто взяв до рук бача під нього і загинув. Я тоже хочу побежать всем украинцам, гражданам мира, чтобы им никогда не приходилось брать на руку свои. Друзья, давайте ценить мир мирное время, а не в военное. Я против войны. Я родом из Крыма. У меня очень много родственников Я не хочу, чтобы в нашей стране, наша страна делилась. Я хочу, чтобы у нас был мир. Я живу в городе Мелитополе город, интеркультурный город. Здесь живут очень много национальностей, разных народов. Мы все за толерантность, за мир и за дружбу. Нам не нужна война. Я против войны. Я против войны. Я против войны. Украинцы, давайте объединяться. досить бояться будет с собой.